Заваривать не рекомендуется за рулем, потому что вы отвлекаетесь и не можете контролировать все, что происходит на дороге. Будьте добры, не разговаривайте по телефону за кормом. Вот я вам даю листовочку, шановные воды, дотримуйтесь правил дорожную руку, не довлекайтесь сейчас час своим транспортным засобом. Придержитесь правил дорожного движения. Еще счастливого пути. Спасибо. До свидания. Спасибо. Не рекомендуется разговаривать по телефону во время движения, потому что снижается ваша внимательность за рулем. Вы отвлекаетесь на телефонные звонки. В этом вам дают або кормо, або размер. Понимается вам, Будьте внимательны, не разговаривайте по телефону. Счастливого пути до свидания. Нужно пристроиться в режим безопасности. В первую очередь это ваша безопасность, также окружающая. Вот, я вам даю листовочку, по горе життя, то есть Спасибо. Будьте внимательны, следите за моим безопасностью, счастливого пути, Все вам нарушения. Спасибо. Теперь обязательно буду пристегиваться? Буду обязательно пристегиваться. Ну, знаете, почему не пристегиваюсь? Наверное, под риторический вопрос, потому что ну, никто не пристегивается сейчас на самом деле. Наверное, я кажу на украинском языке знак кто своим здоровьем до життя. Поэтому, ну, надо, конечно, обязательно пристегнуться. Буду, а теперь буду. Далее,